идет красавица. И рад бы забыть ее, забыто силы нет. Напрасно думал честью кончить дело, напрасно засылал к отцу я сватов. Велел сказать глупец мне наотрез: благодарим боярина за ласку, а дочь свою я обещал другому. И он улыкову, что возвратился недавно из краев сюда заморских. Прежняя девалась, куда умчали с нелики собас. Не тот я стал тебе, сам миновала. Отвага мне души не бесит, не тот я стал теперь, не тот я стал. Головы шателится по сердцу, огрянем ночью, дверь с люка сорвали, красавицу на тройку и пошел. Глянули и поминай, как звали, и волой я выклал на роду, и волой умчал на борзых конях, и юною девичьей красотою чешу кровь горячую свою. Не узнаю теперь я сам себя, не узнаю Григория Грязного. Куда ты, удаль прежняя, куда умчали с нелегкий собак? Не тот я стал теперь.
цепер я стал к чему насилие? Не прихоть, а любовь крушит мне душу. Чем кончится, что будет впереди, не знаю сам. Вы вашке не обходить кругом налоя с Мархой. Позвал гостей. Хочу забыться с ними. Придет ли только Елисей Помели? Он мне нужнее всех. А вот и гости. Добро пожаловать. Маленько. Эй, меду поскорей! Вот это дело! За честь помели. Спасибо вам, что вспомнили меня. Тебе во здравие. Будьте вы здоровы. Прошу садиться, только не взыщите. Чем Бог послал? Мы должны будем сыты разумною беседой, а старая постолица гласит, кто с вашего дома оставает слово. Ваше дома оставает слово.
сердцев насмотрелся. Что, как у них там за морем живут? Поди-ка там диковинок немало. Гостей потеште, моей любви.
любі мої заветні пісні, на славу православного царя. Oh,
Знаете меня, вином отшибло. Григорий, где же крестница моя? Никак ты, брат, свою голубку держишь. На заперти небось не улетит. Не знаю, что она идет. Скажите Игнатьевне, чтоб кликнула Любашу. Давно бы так. А кто это, Любаша? Любовница грязного чудо-девка. Поет, как птичка, брови колесо. Глаза, как искры, и коса на пятках. Лыська ширы увезли ее. Я крестницей зову ее за тем, что за нее порядком шестопером я окрестил каширских горожан. Песню так боль всю, как рукою снимет. Какую же? Да знаешь, попротяжней, чтоб за сердце хватало. Ну, бояре, прошу прислушать, крестница поет. Ты крестницу сон к песне приневолил, так за нее уж сам и отвечай.
очень не полюбит. Чему мне лгать? Как я к тебе зайду, и если ты приятелю поможешь, я замочу тебя. Прощай, полюбит. Постой, постой, я провожу тебя. Что
погуби души моей, Григорий. Зовут меня. Постой, не уходи. Скажи мне, что прежу, что ты любишь меня, а ее нету. Да скажи мне хоть что-нибудь. Прощай. Постой, куда ты? Ушел и даже не взглянул ни разу.
Breathe.
дядя, норвский воевода. Так мы не видались долго-долго. Тут слух прошел, что царь услал Ванюшу в чужие земли. Как мне было горько, наплакалась я вдова. Слава Богу, что понапрасну нынешней весною мы в слободу приехали.
сбывайте. Какая есть вишневка, а стол накрыт. Накрыт! Покорно просим. Thank you.
сразу увидишь. Любаша, выходи ко мне скорее. Войдем ко мне. Здесь холодно и сыро. Нет, не пойду к тебе я ни за что. Зачем пришла я рад служить для девушки пригожей? На все готов. Я слышала, что ты до служи знатной. Выплачу, я в кабалу пойду.
Приходи же завтра, Игоря, снова приводи.
припутствие. Ушли, так здесь Григорий завтра будет. Что ж этот окаянный не идет? Ну, если ты обманешь,
ребят вот поженил, так стало меньше. Когда же точно ты пристроишь к месту? Пора бы нам на званый тесть веселым пирком, да и за свадебку. Пора бы, да вишь, покамест не до свадьбы. Намедни государь приговорил смотреть всех девок, что сюда свезены. Мою Марфушу тоже прописали. Ее зачем? Дуняшу тоже. Всех-то было девок 2000. А нынче вот пошло наперечет 12. Что с тобой, боярин? Нет, должно быть так. Пройдет. Иван Сергеевич, полно, полно. Не кручиться. Женюсь ли, нет ли, то весь Бог. Могу ли я нарушить слово? А сердце чует быть беде. Я сам бы рад покончить дело. Ее люблю я больше жизни. И обождать должны маленько. Не без нее прожить недолго. За сылокровь, Домовца, пред тобой на свете. Вот и дверь, на свете, и что же делать, ведь я сижу. Марфе сложного выбрать. А я у самой вкрушки назвался. Нет, нет, Иван Сергеевич, не грязи, не попусти, не шаги, не бойся, ты есть у нас, приданное давно готово, а сме в кружке не позорешь. О, смога боярин чести, жертвой станет дворим, за как спасибо ждут. Петровне велю метку из погреба достать. Тем временем Марфуша подойдет с Дуняшей да с Сабуровой Домной Ивановной. Я ты был просватан и невесту свою любил, как я, ты что бы сделал? Что сделал бы? Пускай во всем Господня будет воля, не наложись руки на себя. Ведь я и сам взлюбил твою невесту и сватался, но получил отказ. Так что что делать, разве дело мало? И это та другая все равно. Я сам еще к вам, дружки, набиваюсь.
и мне же, любо ваше милование, пошли, Господь, совет вам да Боярин, Ваня, прихлебни, голубчик. Не как они, калиткой кто-то хлопнул. Они и есть, что какие вести. Ох, батюшка, дай Бог перевести. А где же детки? Да пошли в светлицу снять похабли. Вот, батюшка, Василий Степанович, не радость на какую. Расскажи-ка. Вот, батюшка, впустили нас в хором, оставили всех девок в ряд. И наших. И наши тут же, Дуня, oh!
кончены, смотри. Не знаю уж, кормилец мой, не знаю. А что и впрямь, как знать, ты вот у нас, а к твоему хозяину, быть может, пришли бояре с царским словом, а? Шути, шути, а если повелося, пришел бы сам с поклоном, пойти пугнуть мне дело. Пойду и я, велю кое-что повынуть. Неужели Дуняша быть не может? Сохранил. Ужель могу назвать теперь без страха мою голубку милою супругой? Налей на
видишь, как темно. Ты отойди к окну. И то... Жениха вечерка. Теперь невесте. Детки, дай вам Бог и то.
дай Бог вам счастья и любви. Дай Бог счастья и любви.
вас полегче будет. Страдальца, так вот какое горе послал Господь мне за грехи. Свернуться. А люди добрые нашлись, а видно. Боярня царевна пробудилась. Сейчас, сейчас. Боярин с царским словом. Пойди скорее, положить царев. Большой поклон боярину Василию Степанычу. Поклон тебе, боярин. Великий государь меня, холопа, прислал с докладом к дочери твоей о нашей государине царевне, что лиходей ее во всем сознался, и государев чужеземный лекарь берется излечить ее недуг. А кто же лиходей? Я говорю, что мне указано, ступай же доложи. Она больна и плачет, и горюет. Это есть, что то недуг любовный. Не смею вымолвить, одно не знаю, за то, что просыща взглянуть на Марфу, я полагать отсеть себе на руку. Пустите, я сама хочу все слышать.
слушаю. Великий государь, царь великий князь Иван Васильевич, меня прислать с поклоном соизволил и о здоровье наказал спросить. Но я здорова, я совсем здорова. Не услышала, сказали государю, что будто вы испортили меня. Все это ложь и выдумка. Позволь держать другую речь. И ваш Калыков покаялся в намерении бесовском тебя поганым зельем извести, а государь велел его казнить. И сам я недостойною рукою смотрею прямо в сердце угодить. Сорван! Ты же зрелась!
что он тебя зарезал. Хороший дружка, ай, грязной, нашел же, чем невесту тешить. Ой, ли, грязной тебя еще потешит. Я грешник, окаянный, я лыкова, оклеветал напрасно, я погубил невесту до суда. И горе, что ты, Бог с тобой. Thank you.
предаться. Thank you.
The Tsar's Bride by Rimsky-Korsakov, the Operette 8 here on Viva la Voce. And it starred Marina Shakuch as Marfa and Dmitry Forstovsky as Gryatsnoy. And we heard the St. Petersburg Kirov Orchestra and chorus under Valery Georgiev.